Здравствуйте, девочки и мальчики. У меня лето. Дождливое, прохладное, но лето. Были дожди, ветер. Ой, все наклонено. Еле зашла под жасмин. Он еще, кстати, цветет. Аромат. Сейчас быстренько пробегусь. Опять, как всегда, времени мало. Здесь чистенько, это хорошо. Хосточки чудненько себя чувствуют. Там картиночка меняется, розы зацветают. Ирисы, естественно, все склонились. И роза тоже упала на дорожку. Так, ну это буду смотреть позже. Что здесь? Здесь тоже все ветром. Ай-яй-яй, кошмар. Ай. Все низко-низко. Приходится наклоняться. Ой. Ну что, мои красавицы и красавцы. Гортензии. Розульки, красотульки. Ириски поредели. Так, что здесь? Зацвела красавица очереднолистная. Ну, надо ее поднимать. Склонилась над самой розой. Еще удивляюсь, как она розу не поломала эту. А вот эти вот, может быть, даже и поломанные. Даже боюсь туда и подступать. Ладно, посмотрю. Сегодня опять обещают дожди. Может быть, обойдется без ветра. Ай, какие розы. Сама на себя не похожа. Так. Ирисы надо обрывать уже. Все. Что здесь? Ой, а здесь Вот красавец. Так. Черешня моя спит. Вот такой у меня чипендейл. Все зелененькое, это хорошо. Стричь надо. Ой. Что ты такое тут у меня? Вот такая прелесть. Еще одна прелесть. Хорошего такого цвета, красивого. Бордового. Красавчик. Это ты кто? Тоже не пойми кто. Так, здесь ириски. Чудные. Там у меня что? Здесь вот так вот. А там что? Естественно. Команд Performance отцвел. Performance отцвел. Зато Мари Джо Легар раскрылся. Не думала, что они выживут. Намного думала, будет хуже. И Old Faithful
огромнейшей тарелочке. Огромнейший просто пиончик. Цветок. И посмотрите, кто у меня еще здесь появился. А это пинк-гигант. Ароматный цветок, чудный, чудесный. Красавчик. Здесь еще типа акрона, не помню кто, пересаженный в прошлом году. И туда плавно переходим. В этом году она в ударе. Моя принцесса Маргарита, это что-то. И закрыла Вайлдив. Вон там выглядывает разулечка. Вот так вот. Каждый год по-разному. Не угадаешь, что будет. Но эта красотка, конечно, вообще что-то. Да, по 200 продавали, но... Ай, какая красотища. Так, поворачиваемся сюда. И идем. И идем дальше. Так. Иду дальше. Огромный просто цветок. Огроменный. Ой, какой. Ой, какой красавец. Иду дальше. Что меня здесь ждет? Красавчик мой зацвел. Здесь так. Ветер прохладненький. Так, это здесь у меня Алан Тичмарш. Какой-то старинный пиончик. Ну и урожай. Иду дальше. Так, это надо так пройти, чтобы не запачкаться, не намочиться. Ай, красавчик какой. Ну, красавец прям. Ну, это вот такой там становится в возрасте. Так, пробираемся дальше. Пахнет хорошо. Так. Конечно, все завалено. Ой, даже не знаю, что делать. Или подвязывать, или дождаться, когда все обсохнет. Иду дальше. Так, ой, здесь как красиво. Ой, как я люблю сочетание это желтое с розовым. Борзела. Разульки, красотульки. Ой, там смотрите, что. Ай-яй-яй. Что у меня тут с бледнятинками с моими? Ну, как и похоже на под дождем не очень хорошо. Плотный какой бутон. Ай, и здесь тоже все на месте. Амнезия и дижонский мед с пиончиками. Так, пион надо подвязывать.
здесь подойду поближе к Виктории. Что-то у меня не получается по-быстрому. Так. Здесь так. Ой. Фальстаф, красот. Красот. Здесь уже пиончики отцвели, по-другому все. Идем дальше. Солнышко. Ириски, дорожка это моя. Так. Иду дальше. Ильянка. Надо же еще коралл самоцвет с цветами. И здесь вот такое вот безобразие. Розочку склонила в одну сторону ветром. Здесь у нас такое вот чудо. Гости. Я больше люблю шмелей. Так, здесь кто у нас? Патиенца, кажется. Миринда или Миранда. Так я и не выяснила, что у меня. Так. Здесь и здесь. Ну, вот так вот. Не помню, Грэхэм Томас, кажется. Так, здесь этот красавчик. Классика. Одна из красивейших роз. Ароматное чудо. Комары. Ну вот, уже и земли почти не видно. Какая герань разрослась. Эти хризантемки. Сюда поворачиваемся. Здесь все. Цветение закончено. Иду дальше. Ирисы еще кое-где цветут. Виноград я здесь успела подвязать. Это целый день потратила, чтобы его подвязать. Еще 2 места надо подвязывать. Сегодня буду этим заниматься опять. Опять вам придется мой беспорядок смотреть в следующий раз, если дождя не будет. Так. Пойду дальше. Так, что у нас здесь? Пузырь-плотник цветет. Надо обязательно обрезать. Или нет, это хорошо. Здесь вот так вот. Сюда. И роза упала совсем. Ай-яй-яй-яй. Все на полу. Ай, бедненькая. И так досталось в прошлом году, когда
жердьел урезали. Ну и еще ветер добавил в этом году. Так. Ну, вот так вот здесь. Наверное, пройду я сюда сначала. Ой, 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 как красиво. Какие розы. Какие цветульки. Ой, какие огромные. Ой-ой-ой. Прелесть какая. А отсюда здесь так. Ну, действительно, думала, будет хуже. Но вроде бы ничего. Или барокко, или не помню. Какая-то. Еще одна принцесса. Забыла как. Так, это моя желтая, желтячок. Ну, зато там. Так это наполовину зеленая, наполовину желтая. Это даже не знаю, что с ними делать. Карбонатные почвы. Вода такая же. Подкисляю. Все равно. Итог один. Вот такой. Так, что у нас здесь? Остатки ирисов, остатки пионов. Все. И сегодня мои владения выглядят так. Буду убирать позже. Опять, наверное, буду заниматься виноградом. Еще одним кустиком. Тут еще, кстати, один поздний. Кажется, даже два кустика. Ничего, все уберу. А эти зацветут красоты. Красоты. Ну, а эти розы, конечно, эта роза меня, конечно, удивила. Таких я еще ни разу не видела размеров цветов. Ай, какие пушистики. Хорошенькие. Так. Ириски. Лагуна. Чиппендейл. Так, этот лохматый еще до сих пор в порядок не приведен. Ну и здесь. Вот так вот. Ирисы отцвели, уже некрасиво. Все равно я думала, что приду будет хуже, потому что дожди. Тут вообще некрасивое должно быть. Дожди, ветер. Я думала, что все тут попадает. Нет, не все упало. Так, тут у меня лавандочка. И лохматый мой виноград. Это мне 2 дня придется его подвязывать. Стриженная моя красотка. Сосна. Вот так вот лесенкой я ее хочу сделать. Сформировать. Посмотрим. Посмотрю, что получится. Так. Красавчики. Сейчас туда пройду. Этот красавец. Что здесь? Здесь все нормально, но никто раскрываться не хочет. Потому что... Ну, не знаю почему. Потому что не хочет. Потому что прохладно или вроде бы солнечно. Ну да ладно. Раскроется, тогда подойду, если раскроется. Обожаю эту розу за цвет. Чудесный. Так. Ну, и сейчас туда еще пройду.
Посмотрите, по столе он какой. С этими, с перышками. Как у петушка. Цепляешься. Так, хусточки на месте. Даже гейхерки, которые посадила весной, живые. Ой, опять зацепилась. Что у нас тут с розой? Есть тля или нету? Нету, это хорошо. Вот она, пожалуйста, Вероникум. Это уже, наверное, разбросал свои семена. Это надо оборвать. Мне не нужна она такая высокая. Здесь. Так, потом приду, сделаю как положено. Так. То здесь. Здесь, как всегда, красиво. Ух. Что делает гейхера? Ай, тут опять аромат какой, не знаю даже от кого. Ирисов нет, наверное, от жасмина. Оттуда ветерочком повеяло. Так, эту красотульку надо стричь, что-то ей года два было погано с прошлого года начиная. В прошлом и в этом году не очень хорошо. Дрезден Пинк, ух, и махал огроменный. Подожди немножко еще, попозже зацветешь. Ну, а здесь упала ветка. Надо тоже поднимать. Здесь красота. Может быть, это тоже Маргарита? Не знаю. Ой. Ну, вот так. Здесь солнышко. Все. Дел, как всегда, уйма. Все я вам показала, рассказала. Побежала работать. Чипендейл. И тучища. Айсберг. Красавица. Здесь туча. Очень не хочется, чтобы сегодня опять дождик был. Здесь такая розулька. Здесь такой бутончик. Здесь вот так, здесь вот так. Все по-разному. Умничка. Умница, красавица. И здесь розы в бутонах. И в тле. Это зараза какая-то. Да, надо опрыскивать. Бояться, моя умница. И упала веточка. Так обидно. Лагуна будет цвести. Ох-охо. Ой, как обидно. Да. Такая ветка. Поднимать надо. Так хочется мне туда на Вайлдив посмотреть. И отсюда. Вот так вот отсюда. Такая красота. Сюда пробралась к Валдиву. Видненький он весь.
упал. Ай-яй-яй. Неона, да? Красавица роза. Красавица. Дождик пошел. Солнышко спряталось. Красиво. В следующий раз приду, и здесь все будет совсем по-другому. Ирисы. Нет, надеюсь, еще не отцветут. Но пионы отцветут. Некоторые розочки. Так что вот так вот.